Белибова Таисия Олеговна, заведующая отделом обслуживания Центральной городской библиотеки для детей имени Шуры Кобера и Вити Хоменко, города Николаева. Ну, это больше не проект, это мы так уже работаем, мы презентуем службу книжной навигации, которая у нас была создана в марте 2011 года и работает по сегодняшний день. Ну, это прежде всего обслуживание вне стен библиотеки, то есть освоение дополнительных территорий, продвижение книги к тем, кто в силу объективных и субъективных причин не может посетить нашу библиотеку, а также промоция книги и чтения. То есть она нацелена на внешнего пользователя, который не является постоянным читателем нашей библиотеки. И у нас разные услуги. Это и библиогастроли в отдаленные школы нашего города, как с обменом книг, так и с театрализованными игровыми мероприятиями. Это литературные лавочки, как и с известными писателями и поэтами нашего города, так и на игровых площадках нашего тоже города. Это Литературная лужайка, которая считается зеленым оазисом перед нашей библиотекой, и ее открытие стало ярким событием прошлого лета. На ней разметилась игровая площадка для детей и их родителей. Также были библиокачели, книги, настольные развивающие игры. Это библио для дошкольников, это библио садочек работает это обслуживание именно в дошкольных учреждениях города для педагогов школьных и дошкольных учреждений это скорая книжная помощь по предварительной заявке библиотекарю он подбирает необходимую литературу на параллельных носителях и приносит непосредственно в школу или к месту работы это разные акции, мероприятия. Это мероприятия в парках культуры и отдыха. Это библиозоленд. У нас было такое путешествие по зоопарку. Мы совместно с нашим Николаевским зоопарком к всеукраинскому дню библиотек сделали подарок нашим читателям. Это праздник улыбок и книги который был посвящен Международному дню защиты детей и прошел в парке отдыха культуры.